Итак, всем доброго времени суток. У нас сегодня в ремонте вот такой вот утюг Тефаль, серия ID 3840. Проблема, с которой он поступил, он не греет 3840. Так, Франция. Так, ну, посмотрим. Вот тут вот видим два крепежных отверстия. Причем эти крепежные отверстия под торсионы. Будем брать отвертку и возьмем торсион. Так, какой торсион тут? Торекс. Больше. Нет, не подходит. О, вот торекс. Итак, здесь у нас торекс. Какой? ТЗ-20. Двадцатка. Так, ТЗ-20. Отворачиваем правый болт. Отворачиваем правый болт. Ну, это не болт, это винт. Причем под саморез. Отворачиваем левый винт. Саморез. По пластмассе. Итак, вот таких вот два самореза с головкой под торекс. Далее давайте скрывать. Скрывать будем с помощью вот таких вот приспособлений. Это у нас пластиковая карточка. Очень удобный инструмент. Почему удобный? Потому что он ничего не ломает и практически является универсальным средством открытия неоткрываемых вещей. Так. Тут вот у нас получилось попасть. Но чуть-чуть проблемы. Непонятно. Давайте попробуем вот этот вот. Открывайся. Давай, открывайся. Где ты там? Хоть один зацеп-то должен быть где-то же. Так, что-то появилось. Угу. Вот таким вот своеобразным методом открываем. Так, поможем отверткой немножко. Угу. Так, вроде как сдвинулось с места. Угу. Вот здесь такие вот интересные крепления, открыть которые можно только вот такой вот пластиковой карточкой.
такой или так банковской, у кого какая есть. Открывалась. Угу. Вот. Ужас. Летящий на крыльях ночи. Все. Здесь мы видим вот такое вот палево. Явно произошло какое-то нагревание и короткое замыкание. Так, что мы тут видим хорошего? Ужас. Явно что-то горело. Горело. Так, здесь вот два торакса. Они поменьше. Будем их открывать. Вот возьмем следующий торакс. Поменьше. И будем открывать. Так. Один есть. Правый, левый. Вот такие вот два винта под торакс. Что они держали? Держали вот такой вот ограничитель, который тоже немножко подгорел. Так, дальше. Дальше. Что у нас тут дальше? Как открыть? Так. Здесь вот, видимо, у нас произошло вот такое вот ужасное сгорание, возгорание. Один. Так, отвалился контакт. Один контакт. Так, дальше что у нас есть? Наверное, второй контакт. Так, пока непонятно, как он дальше открывается. Угу. Ну что, пытаемся вскрывать дальше. Вот таким вот своеобразным движением. Попытаемся помочь открыть дальше. Это у нас ничего не движется. Нет, не движется. Следовательно, надо пытаться открывать. Далее. Далее хитрая французская техника.
Хитрая французская техника. Что мы тут видим? Пластиковую накладку. Белая пластиковая накладка. И здесь ничего. Здесь ничего. Открытие. Так. Интересно, что мы можем для себя подчеркнуть. Вот что-то тут отваливается. О, вот такая вот мусорность. Так. Это вроде как отдельно. Угу. Вот эта вещь отделяется от основания. Сейчас мы с вами его пытаемся вытащить. Должен он у нас пойти. Просто тут подгорело все сильно. И явно. Да. Вот такими вот вещами мы с вами занимаемся. Вот тут видим прогар. Хороший прогар. Вот здесь. Вот сильно прогорел контакт. Походу. И здесь мы видим вот такой вот палев. Что нам надо делать? Менять вот этот вот блок. Благо у нас AliExpress еще существует. Возьмем такой гаджеты на AliExpress. А пока будем разбирать дальше. Тут есть трудности. Трудности такие, как что же дальше? А вот смотрите. Дальше все просто. Чик. Произошел чик. Вот так вот он отделился. Но спереди отделяться не хочет. Возможно, спереди есть какой-то винт. Такое бывает. Так, у нас все рассыпается. Все, что горело. Так. Откроем.
вытащим. Откроем. Так, он должен выходить. Возьмем пассатижи. Не хватает. О, вот такой вот ограничитель. Ну, давайте повторно проделаем. Может, он держал, может, нет, не может. Он не держал. Так, что-то держит. Не хотелось ломать. Что-то держит. Это все не похоже на держащее. Да, интересно, как же оно крепится. Угу. Кому-то это облегчит в будущем процесс разборки. Но я же пока нахожусь в трудном положении. Так, ну что, давайте снимем верхнюю накладку. Вот так вот с помощью самого нужного инструмента мы с вами открываем верхнюю часть утюга. Так. Это должно подниматься наверх. Кому-то это действительно облегчит в будущем разборку. Вот так вот. Тут оно просто
крепится вот на таком вот винту. Ух, сколько у нас мусора тут с вами нападало. Так, вернем прежний торакс. Маловат. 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 Большой. Ну, значит, этот падать. ТЗ-20. Во. Что-то отвалилось. Отвалилось это вот это вот. Регулятор. Регулятор. Он у нас с вами стоит вот здесь. Вот здесь. И в будущем он у нас. Итак, вот эта часть отделяется от этой. После этого отворачивается вот отсюда винт. И только после этого утюг разбирается. Далее отворачиваем следующий элемент. Пластиковую накладку. Те же самые тораксовские винты, 3 штуки. Вот так вот сворачиваем. И здесь у нас открывается великолепный вид. Вид великолепный. Так. Загорел контакт. Контакт терморегулятора. Так, это у нас подгорело. Все это можно будет. Очень много пыли. Вот, смотрите. Все как обычно. Пыли много. Но не критично. Бывало и хуже. Так, нужно будет почистить, промыть. Такой вот резиновый герметящий подошву. Так, делаем замер. Замер, сгорел или не сгорел нагревательный элемент. Итак, включаем с вами тестер, прозваниваем крайние контакты. Не сгорел. Не сгорел. Так, это у нас терморегулятор, который включается. Ну, фактически, да, он работает. Здесь есть. Странно. Тут есть, тут контакта нет. Вроде как. Вроде у нас тут должен быть контакт, а его нету. Давайте почистим. Почистим. Посмотрим.
все правильно. Это он у нас проходит вот так, через термовыключатель, вернее, как регулятор. Сюда приходит и далее через розетку возвращается сюда. Это у нас контакт на подошве, то есть фактически это у нас земля. А это у нас второй контакт. Мы с вами уже проверяли 22 Ома. Все. Подошва исправна. Нужно поменять. Что поменять? Так. Каким-то образом нарастить вот этот элемент. Поменять вот этот. Ну, вернемся во второй части. Всем спасибо.